Куда <laughs> показать? Стандартная немецкая сосиска в булке. Сколько я правильно знаю, тысяч пять евро будет штраф. У кожного з нас є два шляхи працювати на когось або творити свою історію. Ніхто не скаже, як правильно саме для тебе. Але сьогодні я познайомлю тебе з Лею і Тарасом – хлопцями, які обрали складніший, але більш перспективний шлях. І щоб не загубитися, постав лайк авансом і підпишись, якщо такі історії тебе надихають. А тепер подивимося, що з цього вийшло. черный парень подходил. Иногда просто просто стоишь, надеешься, что у тебя это не был не вопрос, и улыбаешься. <плок» Снеж> <с> <голов2> Боком выжил. Как думаешь, в Украине было бы что такие бизнес вести? Я вот много думал над этим, как проще или нет, но мне кажется, что да, возможно, чисто, может, из-за низкой маржинальности. Мы делали, например, в первые 3-4 дня акцию, типа Братвур за евро 50. И немцы просто походили, вот здесь на менюшке было написано Братвур 450, типа, ну а внизу написано типа по евро 50. Они видят Братвур 450, все, они даже, даже не обращают внимания, типа, что акция. Они просто видели братур и берут, молча. Менталитет очень отличается, и мы, слава богу, это просто поняли, что немцам надо просто Консервативно, что-то классическое, то что, то, что не знаю. Тут нас, типа, можно, там, наши видят, о, что-то новое, можно попробовать. А тут вообще, типа, не так. Пришли начать попроще, чтобы хотя бы получить какой-то первый опыт и... И дальше уже да. вот от этого толкаться. В Ланс хоть вообще стали в очень по-простому с палаткой, за... которую в Тему купили за 80 евро, заказал. Все было простенько, вот тут баннер там вот, желтенький висел э, спереди нас, и... Выхлопа там было, ну... Почти что в ноль вышли, но ушли в минус, но очень хорошо, что мы там стали, мы получили опыт, мы хоть на практике знаем, что как, типа... И в ноль вышли, в плане то, что палатку купили все эти, или по ингредиентам в ноль? По ингредиентам, ну не то, что в ноль, мы были близки к нулю, типа, но ушли в минус, но тем не менее получили очень полезный опыт, и теперь мы хоть понимаем, как вообще типа это все работает, потому что в голове у тебя одна картинка, а по факту, когда приходишь, совсем по-другому. И выходить на такие дозвил не треба, но просто, если закрыто, оно стоит, может, можешь, продавать. Да, да, если закрыто, можно продавать, да. Но только если открываем, то все, сразу. Сразу. Он говорит, да, это, на это акцентируется внимание проверок, комиссии. Как говорит, просто может кто-то из проверяющих просто заказать, как человек, типа, такой, и потом после этого задать вопрос, типа, что это? Ну и штрафы там жесткие прям. М? Там штрафы жесткие, санкции. Сколько я правильно знаю, тысяч пять евро будет штраф. Бутылочка пыла. то Но нормальная женщина? У него шавуха там. А, да, не вот не там. А? Нормально я как берем? Ну, как здесь? Все. Я у него не пробовал. Я вот у него пробовал, мне немножко не понравилось. Но вот этого чувака, да, вот он стоит 6 лет, типа, и у него прикольно, что место прям очень выгодно, что оттуда с кольца видно их. И, и типа все, кто едет, каждый видит, что типа что-то они стоят. Я, например, когда я раздаю листовки вот такого плана, там под Лидлом, то этот, то, то они все тыкают на это черный футрак. Я говорю, не-не, у нас типа белый футрак, желтая полоска, типа, у нас другой, типа, они". А, так ну, и так да. и они сразу туда идут, они все равно кружок дают и не все, все равно им показывают, типа, следло, видно, типа, ну так краечек видно. Я говорю, у нас желтый футрак, это черный, типа, у нас. Да еще мы ждем баннер, чтобы хотя бы со стороны дороги повесить. Типа такой же, как это, только чуть-чуть просто дороже, чтобы просто люди видели. А так. И как просто даже цена баннера. Ну, замовутся. А, это больше сейчас Тарас придет, типа он скажет, ну что он заказывал. Там что-то может евро 40, может быть. А, ну нормально. Да, но дизайн самый, самый. Вот это дело, например, то, вот это дизайн через э, канву. Думал, может, какие-то там на картинке типа сосисок сделать, но потом все-таки просто пришли к выводу, что просто надпись, пускай будет и все. Брат Вурст стандартная немецкая сосиска в булке. Ну, ну то, что, же... только что ребята заказывали. Ну, вы уклон на мясе в кухне больше, бо тут они заходят, если заработать куста то нашу. Да, да, вот мы стояли в Ланскуте с изначально идея типа французских ходов, как у нас на заправке вот, в Украине, но... Ну, вот да, по Да, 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 сейчас просто таких у нас булок нету, мы сейчас с обычными, худо... с обычными булками подходим. То немцы просто не так... Они смотрят, но они не понимают, что это, они проходят мимо. Когда... И они не пробуют, ну там, спробовать они не хотят, да? Типа, 예, просто... Не, были, которые пробовали, типа, но немцы просто видят братурство, не знают, что такое, типа, и им проще идти туда, там, где они знают. Да, и немцы просто видят что-то знакомое, вот Братвурст братурство, все они знают и покушают. Ну, да. К нам вот подходил один дед, немец, он говорит, последний раз здесь стояли с братвурстом, с ним такой, с немецкой кухней, 30 лет назад, он говорит, возле, бал, возле Хаки Баумак. И говорит, мы первые, кто за 30 лет здесь стали с этим. А так вот шарумечники, типа... Шаушечки. И... Пицца до нас была, здесь тоже стояла точка. Тоже подходила с девочкой нашей, общался украинка. Она работала прямо на том месте, там, где вот мы стоим. Она работала в футраке с пиццей. И говорит, и они через два месяца закрылись. Но они не потянули. У них, конечно, просто Наверное, думаю, с бюджетом они не подрасчитали, потому что у них были растраты что-то на 1015. В общем, и футрак у них такой крутой был, стоял, да, типа, не спорю, но как бы мы начали типа с таких, с минимальных затрат. Как досвид можно выкористовывать? Просто изначально, если вложиться кучу бабок, типа, то сколько mm -hmm. надо ждать, чтобы это отбивалось. Ну, например, что там, в принципе, фритюр только у нас вот это мы вроде как бы ушно взяли. А так, ну вот это все новое, ну, но в принципе не так уж и дорого вышло, я думаю, как для старта бизнеса. Но многие вещи, например, вот брали БУ, как вот этих вот этих два холодильника, вот этот вентилятор, по-моему, тоже бы а Зонтик, вот этот БУ, но ну, вот сколько, он, 100, с чем-то. Ну короче, вот сто двадцать. При евро, можно все найти, да? После? Да, да, и в хорошем состоянии, да. Цены не Украина, где там донашивают до последнего. Тут, Да, да, да. Можно вообще даже чуть ли не бесплатно идти даром что-то такое в хорошем состоянии. Что за бары? Ты человек вы разделили. Обовязки. Ну, каждый что-то там что-то свое там знает. Он, например, друг, он, у него очень хороший опыт в бизнесе в Украине. Он э, владелец, э, был владельцем кальянок э, в Киеве. И он занимался этим 9 лет с братом. И он сейчас скоро должен приехать он как раз может за себя этот детально сказать и вот у него очень хороший такой опыт в бухгалтерии в этом всем типа и он здесь уже просто раньше у меня он здесь три года я два года и он в принципе по приезду сразу и брал консультации у всех и налогов консультантов и поэтому он за это чуть больше отвечает. Я больше отвечаю, наверное, не знаю, наверное за, ну, не больше, за соцсети наши и за готовку. Потому что, потому что он на немецком уже говорит, и когда наши подходят, то могу, в принципе, я заказ в сети. А если немцы, то он заказ, и он с ними общается, ведет диалог, а я чисто так принимаю заказы, готов. Я думаю, можно самому вполне справиться. Мы тут уже в первую неделю, там, первые недели две, да, стояли типа вдвоем вместе, но, в принципе, сейчас уже начали как-то по графику как-то по очереди меняться, чтобы была возможность хоть какое-то свободное время отдохнуть. И, в принципе, самому можно нормально. Тут особых навыков в немецком не надо, просто... Ну, вот hello, Они говорят, типа, брат, вы смеете, окей. Это биососиска, и она выращена. иногда просто, просто стоишь, надеешься, что у тебя это не был не вопрос, и улыбаешься. Какие графики работают у вас? с 11 до 8 вот. Но ну, сейчас уже, как говорю просто кто-то приезжает открывать там до обеда где-то и домой, mm -hmm. кто-то из нас под вечер уже. В этот раз уже я утром открылся и уйду пораньше, потому что у меня сегодня курсы еще. А mm -hmm. уже вдруг будет а до вы закрытия? Да, да. Конечно, мы игнорируем. Нет. То надо как-то по чуть-чуть учить, чтобы вникать в эту сферу. То не очень, думаю, стратегически правильно, например, ориентироваться только на наших людей. То есть надо ориентироваться просто на местную аудиторию. Надо как-то к ним уже вникать в их культуру, в понимание, как они думают, каких у них вообще вкусы. Ну или хотя бы просто диалог таким же образом. Да, или хотя, или хотя бы диалог, хотя типа бы они просто стоять и улыбаться, как дурачок. В принципе, очень радует, что в Мюнхене очень хорошо говорят на английском все, поэтому. Если я с немецким не выложу, то я просто перехожу на английский и нормально все понимается. Ну, то есть такие большие места иммигрантов сюда больше приезжают. Да, да, особенно вот в центре. Да, потом, особенно в центре. Здесь еще как-то вот через раз еще попадается, что немцы понимают английский, а в центре то нормально. Кто-то мне не знает, а вроде как и считается Мюнхеном, но мне кажется, это уже не Мюнхен. Какой вообще, если было... не секрет, бюджет проекта, если открывать его? Ну, аренда этого а... фуд в таком формате. А, сейчас пока сложно сказать, потому что изначально мы, например, заходили, например, мы купили а, вот эту грильницу, чтобы здесь купить, вот это было у нас, и фритюр купили, и вот это тоже как бы вот было. И потом уже мы просто с каждым разом, просто в течение месяца, нам надо уже просто уже в этих днях посчитать, сколько нам все вышло. Потому что у нас каждый день какие-то новые растраты. То мы, например, докупили э, что мы докупили? Вот этот холодильник, типа для этого, для молока. Ну, такая хоть минимальная затрата, типа, но потом докупили еще холодильник один. Потом докупили вентилятор. И короче, он каждый раз типа какие-то новые расходы появляются в течение месяца. Поэтому оно... сложно сказать, так, типа, что какие сейчас конкретные цифры. Это мы вот сейчас конец месяца будем подбивать, и тогда уже ну, можно будет сказать. Точка входу, там ведь пятый, можно думать. Mm, до пяти. До, до пяти. пяти. до пяти, да. Да. Ну, самый главный плюс, что нам очень повезло с арендой футрака. Uh -huh. Потому что средняя цена аренды футрака где-то 1000-1200. Вот мы стояли в эти там ребята тоже с Украины были, с Донецка. А -а -а, мужик один и с дочкой. Он говорит, за аренду платят 1200. Uh, ну, це ну, без, без нічого, може там холодильник бути чи взагалі не можем зовсім, Вроде там совсем уже есть, да. Мы, да. например, по очень хорошей случайности его снимаем за 400 евро uh -huh. просто. За цю, за цю резницу проще себе купить уже холодильники и вже твій На, ну, mm, да, на да. все життя. Mm, да, да. И в принципе, он нам очень хорошую цену предлагает якщо його uh, если его выкупить, например, в лізинг, Но. Пока мы ще к этому не готовы прийти, потому что надо разобраться. Какая цена, ціна, щоб викупити? 6-7 или тисяч, може бути. Надо с ним обсуждать. Но обсуждати. Ну, нам... тоже немало. Я заходив, дивився, прям автомобили по 15, уже можна машину купити. Не не тягати про це. Да, прям... да, да. І мені більше така тематика заходить, чи можеш її стилізувати, чим. Причип тяжко куда поставить, поставить его в таком формате. Но, но мы просто рассматриваем, например, что в основном типа, делают такие футраки со списанных, например, дешелевских машин, типа там э, какой-то рыношка уже там заезженная, и у них там уже просто километраж там огромный. И если, например, рассматривать какой-то футрак сразу на машине, то если, например, в машине что-то в ходовой части поломается, то минус весь футрак. А так, а а так например, здесь прицеп... На любом транспорте можно довести его и все. Це продается, якщо вибирати собі з машиною, то треба буде докласти великих зусиль, щоб вона була... Ці тихогляди треба проходити, не пройшов. Тю, да, бізнес да. стоїть на місці. Да, да, да. Мы пришли к выводу, что все-таки прицеп как-то поудобнее. Поставил, все типа как бы стоит на месте. Все равно, да. типа, как больше это как стационарное место, и считаю, минус транспорт. Как, минус целый транспорт, когда ты какую-то выбрал себе постоянную точку. И страховку, если не помоляю, не треба страховка, чи треба на прицеп? Ну на а... нашу точку. А, в тюф, ну тюф на прицеп есть. Как ну страховки нема. Это это платит страховку. О сам владелец э, а. этого прицепа. Вы все же машина заитрелась, там каждого руку платишь и страховку и экзамен. Да, да, да. да вот, вот, вот насчет этого просто не подскажу, потому что тоже Тарас типа, делал, подписывал контракт с владельцем прицепа. Он там с ним... Ну, да, тут тоже сообщался на, всей... на эту тему. Меньше точка входу. Да, да, тут просто меньше точка входа. Вот самое главное. Просто самое главное, чтобы хотя бы выйти, научиться выйти в плюс уже от этого можно как-то дальше с опытом заходить потому что mm -hmm. вот вот как и говорил типа вот приходила девочка одна однодовинчики с ней познакомились и она говорит типа что она здесь недалеко живет и она здесь работала в футраке прямо на этом же месте который с пиццей были да у них типа очень крутой прицеп я видел когда здесь проезжал очень классно выглядит такой типа в стиле 50-х америки ретро, Такие, типа, да. да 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 такой ретро дизайн у них он очень кру круто все так смотрелось но она говорит, типа, они два месяца поработали и закрылись. И они, типа, залезли в долги на 1015. Сам прицеп, плюс э, еще дополнительные страты, плюс они сразу начали с нами персонала. У нас пока двое, поэтому, я думаю, нам пока нет смысла, типа, делать растраты на нами персонал, если мы можем сами заниматься. А так, в целом, какие планы? Приезжать в место? Вообще, изначально мы и планируем переехать по центральный город. У нас это самый стартовый план, но очень сложно просто найти место. Это вам треба, чтобы кто-то выехал с той локации, и вам на место него встать? Э, либо да, либо, либо какие-то условия, например, которые там не всегда, типа, не все совпадают. Например, мы, например, договариваемся сейчас с Минкинской властью, чтобы мы нашли себе какое-то место, но у них там ряд условий, там, чтобы, например, мы там, не создавали конкуренцию с местным заведением, no. чтобы мы делали на каждое место, которое нам понравилось, например, присмотрели какую-то площадь, и чтобы эта площадь была не сильно проходная. То есть, типа, это такой у них, говорят, специальный пилотный проект, чтобы мы, например, с помощью чтобы город с помощью футраков оживлял площади, площади, которые пустые. Но мы такие думали, зачем нам какая-то пустая площадь? Мы хотим площадь, там где много людей. У нас же цель, типа... Ну, если пустая площадь, то вы же можете там движушки проводить, такие, как тут, регулярно. Да, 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 но это же постоянно, это как дополнительная ну, как, как нагрузка, это дополнительная сфера деятельности, организация ну, да. мероприятий. Как бы это еще одна профессия. Да, еще одна профессия, и тем более, насколько я знаю, что если больше 50 человек ты организовываешь мероприятие, то должен регистрировать как, как мероприятие, это совсем тоже немножко по другие условия идет. як вони перевіряють, типа, скільки до тебе прийде? Ти ж не можеш знати, ти там позвав ну, всіх на хот доги Но як то перевірка. проверка. От просто от у мене знайомі вже організовували такі мероприятия. і от друг, который живет в лет 7, молдован, он эти шашлики організовують, он часто організовує на человек 50 і не більше. говорить, більше я не можу взяти, потому що может прийти проверка. но ну, я не знаю, как это, как это работает. Но... Он а просто выезжает куда то за место, где-то в Мюнхене. Где-то под озеро, например. Вот, вот мы ну, были. Чисто мангалы свои раскрывают, там да, жарки. да, свои мангальчики раскрывают, свои там колоночку привозит И просто те, на любой гриль-зоне. И просто своя компания. Просто если больше своя организация, там больше 50 людей, то это типа как уже считается какое-то мероприятие. Прикольно. И... Я тоже над таким думал, с чем-нибудь. А, он уже едет, а так и... Ну... Я пробовал, вот уже второй раз вот это пробовал, типа, эти вечеринки сделать, ну, не знаю, как девчинка или, или просто, типа, встреча. Первое, первое, ладно, это было открытие, второе, можно назвать просто такую небольшую вечеринку на парковке. Потому что просто люди спрашивали, людям очень понравилось на открытие. Вы тут музычку ставили, да, все? Да, ставили колоночку, открыли, типа, рядом еще дополнительную палатку и... И было очень круто. Я сам удивился на, на, на того, насколько это было очень атмосферно и насколько всем прям очень сильно зашло это все. Я думаю, это за то, что не надо это как точка притягивания, да, влаги. да, типа, да. да я, чисто я понял. Протусить. Да, вот я вот понял с этого всего, что у людей есть запрос э, Но... на локацию, где можно было пойти просто своими людьми пообщаться под хорошую атмосферу, под нормальную музыку и просто повод где-то выйти с своими вместе. Потому что тут такого, в принципе, нету. Халло. А где выбор этот элит? Купляете замороженный, или тут? Замороженный, да, да. рядом просто место есть метро. И все, все там есть, в принципе, для этого все. Здорово. Здорово. Все, снимаете уже? Да. Ну, учимся. <существует> пробуем, пробуем. Что там, ты не закуплял еще что-то? Не. Мяту нет. Я вообще думаю, знаешь, э -э мяту ну, вообще махида предлагать, потому что люди просто даже не видят тут, тут зеленый, они даже не смотрят. Хорошко. Не, ну, кстати, да, вот я думал, как бы так эту систему обойти, потому что многие спрашивали, я бы, я бы с удовольствием лепил бы коктейли. Я просто работал барменом в Украине и здесь на нескольких таких вечеринках то в принципе можно было бы что-то такое здесь мудрить а, да да, да вот там справа стояли эти а -а -а, что там блинчики что-то сладкое было да блины а, а кстати один один черный парень подходил спрашивал а где тут на вашем месте стояли что-то там как-то назвал их как тут чешское название говорит, а говорю кто а, ну повторю название говорю я не знаю что это такое <свят> были цыгане стояли с да, блинчики блинчики а Крепа. что что-то может быть того с... креп Я ще не встиг тебе познайомити з Тарасом, людина, яка займалася бізнесом в Україні, продавала кальяни, торгувала настільними іграми в Німеччині і ще багато чого прожила на своєму шляху. У наступній серії ще більше досвіду ризику та реального життя без прикрас. І якщо ти додивився до цього моменту, ну хіба це не знак, що треба підписатися? Постав лайк, напиши пару лагідних слів, та побачимося вже в наступному відео.